А весной вообще, ребята, вы, наверное, знаете, что почти в начале весны у нас всегда есть хороший, такой радостный праздник в Вы, Наверное, слышали? Да. Мы немножко, конечно, опоздали в этом году. Вы были заняты, мы были заняты, и мы не отметили, как этот праздник. Поэтому мы решили сегодня выверстать немножко озвученно вам сказать немножечко о Масленице и сделать вам хорошо, что Масленица этот день она... еще до христианства это, праздновался этот праздник но так как был он очень веселый и очень яркий праздничный люди оставили его даже после христианства Масленица она длится целую неделю в этом году она была с 11 марта по 17 марта. В это время народ любил ее ласково называть «косаточка», «веселая», «перепелочка», «обедуха». В этот праздник люди катались на лошадях, украшая их самыми лучшими украшениями из Катались Молодежь каталась на ледяных горках. В обычае еще молодежи на масленицу прыгали через костер. И было взятие зимнего города. Масленица на протяжении многих веков сохранила народные гуляния. Традицию масленица направлена, чтобы прогнать зиму и разбудить весну. Сама масленица представляла в их понятии женщина, чучело, обреженная в женские одежды и держащая в руках блин. Потом это чучело вместе со всеми одеяниями и плену блин сжигали. Блины – это основное угощение и тема И Их пекут каждый день в течение всей недели. И каждый день недели имел свое название. Сейчас я вам зачитаю стихи. Вот, именно о каждом дне недели и каждой имеющей свое название. Широкая масленица, сырная неделя, и пришла нарядная к нам, без встречать, встречаемся, печь блины и развлекаться будем всю неделю, чтобы, в приму студенок из дома прогнать. Утро, понедельник, наступает встреча, яркие салазки, с горочек скользят, целый день летели, наступает вечер, накатавшись волю, все блины едят. Заигрыш, беспечный, вторника отрады, все гулятели из вышли как один, игры и потихи, А за них награда Стопные, румяные, масленичные Тут среда подходит, лакомка заведет. Каждая хозяйка колдует у печи. У и сырники, все ему дается. Ироги и глинчики, все на стол нести. А в четверг Артолий, Артолий Артолий, Я крепости, Снежные бои, тройки с бубенками, А когда выходят парни, еще девушек, сужены. Сужина, это значит, То, что тебе судилось, говорят, за твою невесту. Пятница настала, вечера у тещи. И такой теща, вы знаете? Теща, это мама, не Теща приглашает, взять она в а зять кто такой? А, нет, а это милый. жених. Он для нет. <свят> будет дядя. Он правильно где-то ты сказал, только для твоей бабушки по маминой линии он дядя, да? да. Умный. Теща приглашает дядя, например, есть и кровь, сметаны, йомга, можно чуть попроще. С Меда, с маслом с еле ближе это суббота, заловки угощения. Что такое залог, вы знаете? Нет. Это сестра мужа. То есть, если вы и невеста, то у вас есть папа, мама, вот ваша сестра бегает за по отношению. Вашей маме за лучшей. Все родня встречается праздник продолжается, общие ретейки. Словно провожает димушка народ, Воскресенье светлое быстро наступает, Облегчает душу всех прощальный день. В воскресенье считалось, все должны прийти и попросить друг друга прощения. За все, что мы делали, все, что, говорится, будет даже в дальнейшем дело наше, попросить прощения, Просто прощание. Чучело тонна, Димушку изрыгают, На ряде трубчик валим перемены. Когда зима сгорает, получается, масленицы right? играет, наступает финальная забава Праздника масленицы всю посуду. Перемывали от скорубника, то есть от жирной пищи масленицы. Чистый понедельник, который считался днем очищения от греха и жирной пищи, он, люди обязаны были помыться в бане, а женщины мыли после, после, праздника Масленицы всю посуду. Перемывали от скорубного, то есть от жирной пищи, в которую наступающих после Масленицы, чтобы наступает и после. Вот этот пасхальный крутится хлеб в Как на масляной неделе из печи блины летели, Выбурь, жару из печи, все румяны, горячи, масленица, угощай, всех блинчиков подавай, вы жару разбирайте. Похвалить не забывайте, а теперь вы папа сюрприз. Яна Вячеславовна, вам готова? Да.

1, 2, 3, 4, 5, Маслина прощаем, на тот год приезжай поскорее Прощай, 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 масленица, прощай, прощай.